КФЗС, 24 мая 2025 год от Рождества Христова. Мы в Вайке. Едим домашний торт Сникерс, невероятно вкусный. Его испекла мама Ванесса. Очень вкусный. У тебя мама смотрит наш канал? Мама смотрит наши видео? Я Анчап Шнуракалин. Как маму зовут? Анахит. Анахит Анчап Шнуракалин Зес. Это невероятный торт. Очень классный. Спасибо большое. Сегодня поездка, к которой мы готовились не один день и не одну неделю. Мы едем в Капан, чтобы заночевать в базовом лагере с палатками и на рассвете подняться на Хусту. Сегодня будет очень интересная серия. Мы доверху забили машину всякими вещами. У нас там палатки, бак с водой, баллон с газом, шланги. Такая фанера сзади специальная, защитная, вместо стекла. На манер Сайбертрака. Машина даже немножко просела. В общем, прощаемся с лайком. Едем в сторону Капана. J like the letter, I'm making several waves. I know the mission is same. I made a splash, now all of my passes last like running a race with Usain. I keep it coming like this is a buffet. And if I'm stumbling, I'm in the graves. Never gon' fumble it, I get the bag and I run with it. Gunning it, gunning it, gunning it, gunning it. Murray with the legs, all about finesse, I am not impressed. I don't need a rash coming in with last, then you see the flash. Elohim with the melody and the kiss supply the breath. 70, keep it heavenly, everybody get the bread. Весь отель зеленющий, все зеленое, еще только все не выгорело, прям невероятные цвета. Мы ни разу не видели таких красок здесь. Все время приезжаем позже по сезону и уже все желтое. Сейчас все зеленое прям. Мне очень нравится это место. Каждый раз, когда мы проезжаем мимо, мы всегда сюда приводим всех, кто с нами едет, и сами с удовольствием его посещаем. Очень красиво. Невероятно глубокий, бесконечный вид. Надзор здесь. Татевский монастырь впереди. Сейчас туда тоже заедем. Шум ветра, шелест листьев. И больше ничего. Еще шум реки. Пойдем дальше, ребят. Вот это просто, блин. Аванес.
Вот это просто маршрут для рилса. Самого охеренного вообще, блин. Просто прямо иди снимай и выкладывай. Больше ничего не надо делать. Арвдес. Под ним водопад. Сверху Татеф. Вот монастырь на краю. Офигенно, конечно, стоит. Приехали к Татевскому монастырю. Сейчас тоже туда зайдем. Загружено.
side. When I look at you, it seems so damn easy to love. Was alone, now I'm feeling so alive. Don't need to control a thing since you came into my life. I can climb a mountain, get so high. Don't need to control a thing. Feeling so. If you like our work, then you can support our channel financially. Treat us to coffee if you scan the code or follow the link in the video description. Thank you. I can get so high. Get so high. Мы приехали в самое крутое место, которое, наверное, я видел. Вот, значит, ребята, вот машина, а вот там Сейчас даже солнце. Хуступ. просто, блин, реклама шоколада какого-то или молока. Очень красиво, невероятно красиво. Тут кругом мокрая трава, какашки, комары. Мы начинаем ставить наш лагерь. Ребята выбирают место, чтобы был нормальный уклон и не было какашки от животных снизу. Животные от какашки. Я первый раз вообще самостоятельно, без... во взрослой жизни, так сказать, буду ставить палатку. У нас тоже палатка есть. Я не представляю, как это делать. У нас был тест-драйв дома. Мы спали одну ночь в палатке, но там был ровный пол. Где же тут поставить палатку-то? А тут чем тебе не нравится вот это место? Какашка? Где тут какашка-то? Максим, где тут какашка? Была где-то. У нас все припасы в коробках. И вот тут столько мошек летает. Вот они. Не знаю, будет видно. То есть просто ты когда что-то говоришь или вдыхаешь воздух, ты их заглатываешь. Убиваешь одного. У нас есть очень крутое средство американское. В радиусе полкилометра убивает всех насекомых. Но надо еще достать его, оно где-то там в самой дальней коробке лежит. Достаю палатку. У нас борьба с Иванесом за место, потому что есть место ровно без какашек, а есть неровно с какашками. Господи, сейчас надо все достать, быстрее него установить. Да. Вспомнить, как я делал. Сейчас нам нужно соединить вот эти вот штуки сначала. Максим, может быть готовым. Здравствуйте. Господи, вот эти штуки надо собрать. Когда мы ехали, все было веселее, чем сейчас. Комаров, этих мошек просто тьма. Мы как вот кто видел, когда коров объезжаешь на дороге, они так делают. Вот мы так же сейчас делаем. А кусаются, это комары все-таки. Я полгода заказывал на Амазоне всякие приспособы. Спасибо. И копил их кладовой. Теперь настало время все это испытать. А что, мошки вокруг меня только? Нет, вокруг всех. Вон они даже вокруг шмоток висят. Новых мошек наелся. Какая у тебя ситуация? Что смех вызвало? У меня в горле мухой. А, окей. Подвину.
Так, теперь надо подумать, ее надо теперь центрировать по местности. Вот так поставим. И по ветру правильно стоит, и по виду. А Максим, смотри, да какая-то двухслойная, Вов. Максим профессиональный. Да не- Осталось тут. Ерунда. Сейчас. Нет, штучка-то не. Ах, персапресс. Шатапресс. У тебя одноместная? Да. Значит, у Максима трешка, у тебя однуха, у нас двушка. Итак, мы поставили палатки. Теперь этап 2. Поставим сейчас беседку еще. Организуем зону очага, согрева и борьбы с летающими насекомыми. И приступим потихонечку, будем готовить. Кусают так, что кожа как будто вся уже в волдырях, очень сильно. Специальные болты, которые ввинчиваются в землю, крепкие. Не вертится камень. Ровно сюда. Все. И теперь мы вот это вот этот шатер сейчас растянем 3 растяжками, по 4 растяжками, чтобы не сдуло ветром. Вот так получилось внутри палатки. Здесь такой надувной матрас и вот такой спальник двухместный и подушки. Все закрываю, чтобы комары не пришли внутрь. Можно уже спать. Конечно, у меня тетя вязала на вязальном. Ребят, что вы делаете? Мясо маринуете? Да. Ой, Ванесса грибы готовит. Мы помыли грибы, помыли мясо, и я сижу и бездельничаю, пока все что-то заняты. Вот такие грибы купили по дороге. Посмотрите, какие огромные. А может цитрона будет вкусно? Я не попробовал. Вот для сравнения, вот ключ от машины. Вот размер грибов. Посмотрите, какие огромные. Ну, ладонь все закроет целиком. Из дома помытая. Скажи, здесь нарвала. Короче, мята, лимон, имбирь. Мяту купили в Вайке, лимон, имбирь привезли из Еревана. Кладем в чайник, это будет заварочный чайник. Здесь у нас кипятится кипяток. Здесь у нас плавится сыр на грибах. Почти все Это на следующий раз. готово. Фонарики горят, ждем, когда стемнеет. А где Хуступ-то? Ребят, Хуступ спрятался. А вот этот Хуступ? А нам всего-то пройти осталось. Нет, мне кажется, Хуступ тот, нет? Ванесса, это кофе? Ахпер, смотри, это кофе. Подключились к интернету. В Армении работает Starlink, это очень круто. Вот мы в горах. Продолжаем готовить. Вот там вдалеке плохо видно уже. Телефон у меня не выхватывает, потому что на самом деле сейчас темно очень. Не показывает ничего телефон. Продолжаем готовить. Жарим теперь курицу замаринованную. Кипятим воду, грибы уже готовы. Интернет работает. Начало холодать немножко на улице. Долгое время было темно и облака, и мы думали, что вот этот Хуступ, Хуступ он там фактически. Сидим, греем ноги от такой нагревалки газовой. В общем, на улице около плюс 10, ветер и довольно холодно. Надо как-то пододеться было, но лень вставать.
что-то одевать. Есть термобелье, есть зимние куртки, шапки. Мы можем хоть сейчас идти в снег, но настолько лень, настолько хочется сидеть, что мы просто сидим и ноги суем почти в эту штуку газовую. И она так обдувает таким теплым ветерком классным, что, в общем, лень пошевелиться даже. Так сидим, убрали эту штуку вниз, потому что, чтобы снизу лучше прогревало и ветром не выдувало жар. Потому что здесь мы как бы вот такая стенка, и вот так потом пологая. И как раз там идеально. В общем, сушим ноги. Максим пошел в палатку спать, немножко подремать. Мы пока не знаем, идти нам или не идти. Наверное, тоже пойдем чуть-чуть поспать пару часов. И будем собираться. Спать еще не легли. Я хожу, собираю вещи, положил, значит, в рюкзаки, налил воды, положил дрон. Сейчас поставлю заряжаться часы, потому что они уже там, в общем, 40%. Я вообще с ними ничего не делал, просто доехал до сюда сегодня. Вот. И что-то еще. И одежду приготовлю, кину в рюкзаки, чтобы все было готово. Палки сейчас соберу. Наверное, немножко мы поспим, ляжем. Вот так хожу с фонарем на лбу. Окей. Тут уже заряжается камера вон там. От прикуривателя сейчас мне нужно зарядить эти часы. Все, часы тоже заряжаются. Господи, фонарь пал. 25 мая 2025 год. Час и 1 час и 12 минут ночи. Мы проснулись, пьем кофе, и у нас сейчас будет подготовка, вернее, уже идет подготовка к штурму горы Хуступ. Ничего не видно, все темно кругом, только вот у нас лампочки горят. Сварили армянский кофе в большой порции, наложили сахара. А Ванесс убил паука случайно. Можешь себе? Да, пожалуйста. Спасибо. Сейчас включим фонарики и пойдем на вершину. Должны к рассвету подняться. Температура такая, что идет пар изо рта. Холодно довольно-таки, но мы тепло одеты. Там термобелье, флис, тонкий пуховик еще сверху. Там тоже есть куртка, чтобы одеть. Еще все утепленные. Стаканы с собой для чая. Чай. 2 часа 15 минут. Оставляем лагерь, только полуразобранный. Надеюсь, ничего не украдут. Машину как могли закрыли. И выходим на тропу с налобными фонарями. Пять минут прошли, чуть не сдохли все. Стоим, отдыхаем, отдышиваемся. Начинается красивейший рассвет над Капаном. Запели птицы, чтобы была полная тишина. Вот там Луна, а там Венера. Уже совсем светло. Вот там Капан.
Поднимаемся по такой вот тропе. Шесть часов 54 минуты. Подниматься вот так. У нас привал. Поднималась. Лезли в гору, и в итоге, в общем, примерно вот пару извилин назад, ну, короче, в общем, где-то там, у меня кончились резко силы, и сейчас мы ждем, когда они меня вернутся. Я наелся сникерсов, напился чая, и сейчас еще будем бертучи есть. Сейчас поедим, и вот уже чуть-чуть нам осталось подняться, совсем недалеко. О, Мерсиша. Метров 400 набрать и километра полтора вперед, и, в общем, мы на вершине будем. Отсюда видно, вон там лагерь, где все остановились. А вон там такая есть холм с такой беседкой. И вот мы с левой стороны этого холма, но я отсюда не вижу нашу машину и лагерь. Но где-то мы там. В общем, скорее всего, просто за ближайшим холмом не видно. у нас остался лаваш. В общем, у меня сегодня первый раз ситуация, когда настолько нет сил, что аж кружится голова, и ты больше не можешь идти. Я шел маленькими шагами. Типа, Такая жесткая, я бы не стала ее думать. длина шага была половину размера моей ноги. В общем, такими шагами, еле-еле. Вот, но сейчас стало лучше, и, наверное, нужно просто поесть, потому что мы мало спали, плохо позавтракали. Ты хочешь коробу тебе завернуть в руки? Ну, найдёшь. Очень красиво. Так, смотрите, как облако делает в центре. Просто Надо снимать, надо снимать. Но если себя вот не преодолеешь, не увидишь никогда такого. честно говоря, мы вообще выдохлись. Очень тяжелый сегодня подъем. Технически, по расстоянию и по набору высоты несложный маршрут, но мы не в ресурсе сегодня. В общем, мы делали несколько долгих остановок, там минут по 15-20, потому что я вообще идти не могу. Решили, что нужно сегодня не идти. Поднимемся на вершину. Тут периодически вот такие облака выходят и затмевают все, застилают, вообще не видно. Хотим выбрать момент, чтобы, в общем, надеемся, нам повезет, что когда мы будем наверху, то вершина будет открыта от облаков, и мы увидим всю долину там справа. Пока что карабкаемся.
В общем, сейчас отдышимся. Пойдем дальше. Давай, Роха. Все, молодец. Да, тут вид такой, что просто можно с ума сойти, увидев его. Просто невозможный вид. Есть горы, на которые поднимаются не ради покорения. Есть вершины, после которых жизнь меняется навсегда. Хуступ – это больше, чем гора. Это символ, святыня, живая душа, которая веками смотрит в небо. 3200 метров чистой свободы и вечности. Каждый шаг отбирает силы, но взамен дает смысл. Каждый вдох становится испытанием. И когда кажется, что силы уже на исходе, Хуступ решает сам, принять тебя или нет. Ты не покоряешь его. Он позволяет тебе подняться. И вот мы стоим на вершине. Перед нами только небо, бескрайнее и вечное. В этот миг мы получили нечто большее, чем ожидали. Право стать частью горы, частью истории. Теперь Хуступ с нами навсегда, и мы навсегда с ним.